Друзья, Эмилька вышла на прогулку. Сегодня Эмильке 11 месяцев и неделька. Она вышла гулять с бабушкой Ритой. И гуляет и смотрит, как падают листочки. Сейчас ноябрь 16-го года. Как летают голуби, как они кушают свои хлебушки и зернышки. Эмилька, скажи деткам что-нибудь хорошее. Что ты сегодня собираешься делать? У тебя маленький жирафик? Ты любишь своего жирафика? Ты с ним гуляешь, да? Ля-ля-ля. Сегодня чудесная погода. Солнышко, правда, спряталось. Мы сейчас поедем на любимую аллейку. Эмилька. Эмилька. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Эмилька научилась делать сороку. Ну, покажет ее в следующий раз. Где голуби? Где голуби? Спрятались. У них, наверное, обеденный перерыв. Где голуби? Где голуби? Ой! Как Эмилька кашляет. Ой! Вот так. Вот так. Вот так. Пока, до следующих видео.